парке. Мама, я писать хочу. Тихо, Вовочка, ты уже большой. Нельзя так говорить. Кругом люди слушают. Говори, я хочу посвистеть. Понял? Да, хочу свистеть очень. Мама завела Вовочку за дерево. Он сделал свои дела, потом и успокоился. Ночь. В спальню родителей пришлепывает Вовочка и дергает спящего с краю папу за руку. Папа, я свистеть хочу. Перепуганный отец с просонья щурясь на часы. Вова, ты сдурел? 1:30 ночи. Но я очень хочу. Папа опупевшим шепотом пытается отогнать этот кошмар. Вова, мама спит, бабушка спит, все спят. Иди ты спать, а завтра вместе посвистим сколько хочешь. Вовочка всхлипывая и переминаясь. Папа, я не могу терпеть, я буду прям сейчас свистеть. Папа, перевернувшись на бок, засыпая. Ну хорошо, посвисти, только тихонько-тихонько мне на ухо.